да, это, возможно, какие-то коммерческие мероприятия, что-то типа бизнес-тренингов какие-то, да, то есть у нас еще направлено на туристический будет, как ориентирование по лесу, да, то есть мы вот это все, это будем созывать народ, собирать, так же как направление ЗАЗОЖ, да, то есть люди, которые любят природу и совершенно гармонично себя с ней соединяют, они могут приехать здесь, и здесь им тоже найдется чем заниматься, да, то есть они не будут скучать на самом деле.